Спуститься в собственную душу, прийти в себя, прийти туда, где лад предвечный не нарушен, и все, что есть, есть навсегда, где выйдут вдруг тебе навстречу ушедшие, прийти в свой дом, и ты почувствуешь, что вечность не где-то, а в тебе самом. Войти внутрь собственного сердца, в тот тайный пласт, в глубинный тот, где встретятся единоверцы, хоть каждый сам в себя войдет. Я в лес вхожу, как бы на дно миров, так падает зерно в немую почву, где оно сохранено и возвращено. Я вглубь в лесное бездорожье, как будто бы в объятия Божьи проваливаюсь, дивно мне в своей бездонной глубине. Все как всегда, все неизменно. Недвижен лес и даль пуста, и слышен голос всей вселенной за всплеском каждого листа. О Господи, да что такое, до века расширяя час, стоит за всей листвой хвои, за самым маленьким из нас? Когда я в лесу задремавшему сну, вобрав внутри себя всю его тишину, когда в свои вещи и сны я вплету безмолвных деревьев моих высоту, тогда-то, наверное, войдет наконец в творение свое всемогущий Творец. Струенье духа снизу ввысь, струенье душ из смерти в жизнь, струенье стволов туда, где загорается звезда и повисает ни на чем в своем спокойствии немом. И я хочу всю жизнь свою влить в ту незримую струю и вознестись в родной простор, все тяжести наперекор. Угасает, затихает горний отблеск на сосне. Ночь седая, ночь глухая приближается ко мне. Незаметно, осторожно в мир крадется вещий сон. Свет укутан тайной Божьей, в Божью грудь запрятан он. Подожди, подожди, подожди. Свет идет, он все время в пути, приближается к самой груди и готовится в сердце войти. Только ты подожди, не спеши, чтобы он уместился внутри. Все вопросы свои заглуши, все тревоги свои усмири. Подступает к душе благодать, о неслышный таинственный ход. Как он тих, тот, кто вечно идет. Дело сердца — умение ждать.
Если хочешь узнать, есть ли вечная жизнь, ты с далекой звездой тайной связью свяжись. С той звездой, до которой достала со сна. На вершине души загорелась она. На вершине души и глубоко в груди. Внутрь неба войди, внутрь сердца войди. К тем, кого уже нет, и кто был так давно, что и память о них погрузилась на дно. Но чуть видимый луч, что мерцает, светясь, этот трепет в груди — сокровенная связь. Сокровенная связь и священная весть. Все ушедшие есть, нерожденные есть. Да, жизнь предвечная есть связь. Мы живы, только лишь сплетясь. А я отдельность — это бред. Меня от вас отдельно нет. Как этот лес со всех сторон, со всех концов с душой сплетен. И этих веток переплет есть тайный образ, скрытый ход в тот лабиринт, где мы сплелись в непрерываемую жизнь. Мир бесконечный, небывалый, со всей вселенной родство. Всех множеств более не стало. Мы — ветки древа одного. У всех нас общее дыхание, у человека и звезды. О затихание, затухание, тоски, смятения и вражды. И пробуждение исполина. Он обнял всех, повсюду он. Родился в мире всеединый и умирает легион. Мир делался все призрачнее, все кроче. День, замедляясь, подводил итог. Свет спрятался в ракушку сизой ночи. В ракушку сердца уместился Бог. Как будто навсегда улегся ветер. Душа живет в безветренной стране. И мне уже ни до чего на свете, а только до того, что там, во мне. Лес все безмолвней, тишина все гуще, и глуби неба не имеют дна. Сердечный ком беременный грядущим, беременная Богом тишина. Склонились ветки над недвижным прудом, в вечернем свете мысли погребя. Остановлюсь, замолкну и забудусь, совсем забуду самое себя. И вот тогда-то, Господи, тогда-то Ты остановишь тихий взгляд на мне и образ свой сумеешь отпечатать на сердце неподвижном полотне. А день стоял, не колыхались на небе Божьи весы. Застыла ель, застыли дали, застыли на бегу часы. Ни ветерка, конец с началом сомкнулись, круг свой завершив. Само седое время встало недвижно посреди души.
вечерние ложатся тени, прозрачно легких листьев сень. Вся жизнь есть мера удивления пред тем, что вижу каждый день. Перед покоем этой шире, где крыльям духа так легко, пред тем, как тихо в этом мире, как в Божьем сердце глубоко. С закатных сосен свечи, завороженный лес. Какой великий вечер спустился к нам с небес. Повеяло прохладой, даль сердце обняла. Какая это радость понять, как я мала. Легких капель перестук, чуть заметный, еле слышный. Каждый четкий ясный звук будет здесь чужим и лишним. Замер вечер ароматный, не спугни, не заглуши. Шорох четкий, звук невнятный. Это речь самой души. Небывалые события, влажной зеленью шурша, без опаски, из укрытия, точно лань, идет душа. Великий простор уходящего дня, огромные тихие шири. И весь этот мир без краев для меня, для точки, чуть видимой в мире. Мгновение, остановись. Идет движение только ввысь. Лишь только в центр, по прямой, ни шагу от себя самой. Так движется молчащий лес, истории наперерез, событиям наперекор, в незримый внутренний простор. И снова волны, снова вихри, и тучи рваные нависли, но скалы древние затихли, как будто божеские мысли. Да, только лишь немые скалы, да тот незримый тайный стержень. Вот что всему противостало, вот что наш мир сегодня держит. Раскаты грозные, глухие, и внутренний покой безбрежный, вразрез бушующей стихии, вразрез всей силе центробежной. Непрерываемость молчания, та тишь, что грудь мне просквозила, немое противостояние, центростремительная сила. В начале мира не стихия, а дух. От духа рождена. Какой бы шквал, грома какие не насылал бы сатана, как не захлебываюсь в плаче, как не бессильно в мире я, мой чуткий дух остался зрячим, слепая мощь, я не твоя. Какие б ни сулил соблазны, блистающий, гремящий ад, победа надо мной не праздной, они меня не соблазнят.
И что с того, что я распята, и что вокруг одни кресты? Не от тебя душа зачата, и нужен ей совсем не ты. Я знаю, силу духа хватит поднять тяжелой глины пласт. Мне нужен только мой Создатель, и Он мне сам себя отдаст. Вот только бы точку опоры нащупать сокрытую в нас, и сдвинутся тяжкие горы, услышав беззвучный приказ. Вселенная стянута в узел в незримой грудной глубине. Ты вход в свое царствие сузил до точки, но точка во мне. А птица пела о свободе, о том, что весь простор для нас, и ничего во всей природе не сможет духу дать приказ. Весь смысл жизни лишь в полете, дух захлебнулся высотой, и тяжесть мира, тяжесть плоти, пред силой духа звук пустой. И нет возможному предела, ни расстояний и ни лет, ведь птица пела о том, что стен для духа нет, о том, что смертна только глина, она одна внутри могил, а дух сквозной, а дух единый, наш вечный дух тысячи крыл. Как духу надобен простор, как не нужна ему граница. Он только в том, что вечно длится, и он ничей, наперекор всем нам. Он никогда не твой, но ты его. Пересекая всю смерть, он каждый миг живой. Такая ширь и глубь такая, всем тупикам наперерез, и в мире нет иных чудес. Безмолвная вечерняя молитва. Душа моя, как стихшая волна, услышала божественные ритмы и только им одним подчинена. И все заботы дольние отринув, стою недвижно на исходе дня и чувствую, как дышит всеединый и как вдыхает дух свой внутрь меня. Я слышу, как движется время. Я знаю, как небо растет, как свернутый в малое семя раскрылся в груди небосвод. Усилия понять это тщетны, но вот он, блаженный порог, когда я совсем незаметно, заметным становится Бог. Пусть время движется не скоро, пусть мне сказать успеют горы все то, что надобно сказать. Пусть ничего не происходит в пустом огромном небосводе, а только льется благодать, и видит глаз и слышит ухо бессменное движение духа.
полный разворот Вселенной, раскрыт Всевышнего чертог. Как постепенно, постепенно свой взгляд к земле склоняет Бог. И вот уж вся земля объята, и море, и гора вдали. Священно действие заката, соитие неба и земли. Безмолвие, ни ветерка, и солнце скрылось в облака, лучей палящих нет. Есть матовых холмов гряда, почти молочная вода и внутренний подсвет. Ну да, ни солнца, ни зари, но свет восходит изнутри. Не свет, а лишь следы. И очень тоненькая нить не может небо отделить от тающей воды. Смешались, спутались края, и непонятно, где же я, а где простор морской. Я стал им, а он стал мной. И вот откуда неземной, целящий нас, покой. Если б времени у сердца было столько, сколько море, если б времени у сердца было б столько, сколько неба, если б времени у сердца жизнь совсем не воровала, время стало бы сердечным, и тогда бы ясно стало сердцу, что такое вечность, без придумок, без подсказок. Просто ясно стало б сразу, без единой лишней фразы, ничего не говори. Ни о чем гадать не надо, нет ни рая, ни ада. Просто время есть снаружи, просто время есть внутри. Бесконечность, бесконечность. Вот что нас беззвучно лечит прикасаниями своими. Только кто же даст ей имя? И пускай имен у Бога также бесконечно много, точно волн океана, Бог остался безымянным. Очертить его не может ни одно создание Божье, кистью или резцом или речью, ибо Бог наш бесконечный. Все слова уйдут в молчание, и останется касание, трепет волн в дрожащей пене, Божье прикосновение. Имя здесь, а Бог далече, след, ведущий в бесконечность. Я с деревьями вместе расту. Вот и все, что мне нужно сейчас. Набирает душа высоту, каждый миг незаметно для глаз. Снега первого тоненький слой покрывает ноябрьский лес. Я плыву вместе с тихой землей в бесконечном пространстве небес. И вплывают в земное окно дальних звезд голубые огни. Одиночество сердцу дано, чтоб почувствовать, мы не одни. А с соснами было вот так, как в начале. Они доставали до звезд и молчали.
и были недвижны, и были огромны, и сердцу казалось, что сосны все помнят. Все то, что оно безнадежно забыло, что сосны владеют таинственной силой, и жизнью сегодня полны, как в начале. Да, сосны давали нам жизнь и молчали. Чуть колышется хвоя, тихо роща шуршит. Нарастание покоя, нарастание души. Скрип ведерка в колодце, мой затихнувший дом. Пусть душа разрастется, остальное потом. Вся тишина втекает в сердце мне, все небо тихо внутрь меня втекает, и, расправляясь в этой тишине, вплываю постепенно в облака я, и проступают тайные черты первопричины и первоосновы. Ты тот, в ком кроме этой высоты и тишины нет ничего другого. Покой. О Господи, откуда на горестной земле покой? Я большего не знаю чуда, чем замерший залив морской. Я большего не знаю дива, чем сосен незаметный рост. И там меж сосен у залива весь день поющий черный дрозд. Нам говорят, покой лишь снится, но вон душа пробуждена. Кому взывает эта птица? Куда нас вводит тишина? А цель на земле – это бред, мираж на великом пути. Неважно, дойдешь или нет, но важно идти. Как море шумит и шумит, как волны бегут и бегут, как сердце живое стучит, не зная часов и минут. Вот так, как вздымается грудь, стремятся друг к другу сердца. Ведь Бог – это может быть путь, который не знает конца. Морей бесконечная гладь, небес безраздельная высь. И жить – это значит не знать о том, что кончается жизнь. Вот так, как не знает сосна, не знает седой небосвод. Душа до предела полна за тем, что все время идет. Куда, о разлившийся хмель, безумный восторг бытия? Жизнь вечная есть самоцель, все время на круге своя. Молитва – пространство для Бога. Кто слышать, кто чувствовать мог, как медленно, как понемногу внутри расправляется Бог. О Господи, что за события? Где стенки, границы? Где грех? Все дали, все души входите. Здесь хватит пространства для всех.
Ты меня удочерила, опоила тихой силой, молоком Твоим небесным, от которого воскресну. Всей вселенной, Мать святая, я простором напитаюсь, небом всем глаза наполню и шагну навстречу волнам. Но не сразу, но не скоро, дай еще глоток простора, дай понежиться в объятиях, Матерь Света, Божья Мать. Дождь идет. Вот так, быть может, Бог невидимо идет. В день июльский непогожий свой прокладывает ход через рощу, через душу, через мокрых веток свод. Только стихни, только слушай. Мир недвижен, Бог идет. Как будто постучалась осень, стоит незримо у дверей. Не прерывай молчание сосен, не прерывай души моей. Разгадки бытия не требуй, лишь связи с тайной не прерви. Ой, это непрерывность неба, непрерываемость любви, немая углубленность взгляда, в котором слиты здесь и там. Нам Бога прерывать не надо, и Он тогда все скажет нам. Бессмертной жизни музыка сродни. Застыла смерть, чтобы ее дослушать. Не знаю, что нам продлевает дни, но музыка мне продлевает душу. Душа становится такой большой, что в ней леса, как в колыбели, дремлют, и можно небо охватить душой, вот так, как небо обнимает землю. Обратный ход, обратный ход. Из смерти в жизнь душа идет. Ей надобно в обратный путь, вовнутрь, к Богу повернуть. В недвижный центр бытия, туда, откуда вышел я когда-то. Господи, когда? Здесь остановлены года. Здесь цело все, здесь смерти нет. Вовне вопрос, внутри ответ. Но этот тайный поворот вовнутрь и есть заветный вход в жизнь вечную, из гиблых мест на волю, выход через крест. Я знаю, смертные пути ведут внутрь ада, но точку вечности найти мне в смерти надо. Недвижность средь бегущих дней, покой в тревогах. Я знаю, там, в груди моей, есть точка Бога. Всего лишь точка посреди таких просторов, но можно в собственной груди найти опору. И вот уйдут тоска и страх, конец разрухам, и вспыхнет в смертных зеркалах сияние духа. Лучей сходящихся не счесть, звезд в небе много,
И может солнце наше есть лишь точка Бога. Жизнь за гробом – это тайна. Знать о ней не надо нам. Надо стать душе бескрайной, не делясь на здесь и там. А пока есть страх и злоба, а пока есть в сердце дно, жизнь за гробом или до гроба – это право все равно. Если б мысли замолчали, и открылось в сердце око, если б встало, как в начале, у священного истока, если б только не нарушить глади стихнувшего моря, Бог вошел бы прямо в душу, и конец земных историй. И конец кровавым войнам. Бог один, раздоров нет. Гладь морская так спокойна, чтобы мы постигли это. Уравновешены две силы, гора над чашей морской и вольный дух ширококрылый, вобравший весь ее покой. И Божий зов дойдет до слуха, и подчинятся все миры, и горы подчинятся духу, вобравшему покой горы. По ходу света, по взгляду Бога, куда-то в лету ведет дорога. Нет дальше леты, сквозь царство теней, по ходу света до воскресения. Смысл жизни в возвышении души. Весь смысл наш ввысь ведущая дорога. Немое восхождение соверши на тайный пик, который назван Богом. Невидимая глазу вышина, где нам дается истинное зрение, тот самый пик, с которого видна жизнь вечная и наше воскресение. Как давно мир Божий болен, о, когда впервые сила вырвалась на волю, власть взяла стихии. Кто на сей вопрос ответит? Кто нам точно скажет, сколько дней, часов, столетий князь бездушный княжет? Но не он хозяин всходов, а взрастивший семя.
все бесчисленные годы – это только время. То, что канет, то, что кружит, рушит, а не лечит. И оно всегда снаружи, а внутри нас вечность. Ни единой силой живы, тайною великой. Есть в глубинах молчаливый, внутренний владыка. Мир принадлежит по праву не стихии, духу. Бог есть космос, а не хаос, строй, а не разруха. Длится каждое мгновение клич в Господнем стане, бьется сила разрушения с силой созидания. Кто к Творцу на самом деле вышел на подмогу? Мы пожертвовать сумели не собой, а Богом. И останется навеки в небеса впечатан Бог, распятый в человеке, Бог, людьми распятый. Но вершится неизменно тайная молитва. Нас зовет Творец Вселенной на немую битву. Адский грохот бьет и глушит голос Божий шире. Строй космос в ваших душах, строй космос в мире. Я не знаю, кто в мире мог оправдать этот смерч бесцельный. Я не знаю, что значит Бог, тот другой, от меня отдельный. Есть у боли земной края, что до жизни и что за гробом. Я не знаю, но знаю я, нет в глубинах тоски и злобы. Если сердце вопрос прожег о причинах смертей бесцельных, если стал бесконечный Бог тем другим, от меня отдельным, если душу на части рвут, если больше души тревога, значит, надо вернуться внутрь, значит, я отошла от Бога. Дай мне жар твоего огня, я тебе до конца открыта. Святый Отче, прости меня, вот за то лишь, что мы не слиты до конца.